я замужем, у меня трое деток, муж. Муж начал играть первый год. Да. да, он играл всегда в спортливу, и как-то получалось, что он пошел на работу и оставил свои ставочки, поставить ему ставочки. Ну, с тех пор я начала тупончики себе ставить, пыталась что-то выигрывать, ставила абсолютно глупо, конечно, потому что выбирала самые маленькие коэффициенты, ставила там денег побольше, 200, ну, уже идя на точку, думаю, все, 400 моих. Ну, были проигрыши, конечно, потом уже дальше началось понимание, как играть, что делать, команды и так далее. выигрывала спортлигу, часто Выигрывала после того, как начала уже разбираться во всем, достаточно часто выигрывала разные суммы. Выигрыш просто огромный. Для нас, для семьи с тремя детьми, для нас это ощутимый выигрыш. Ну, футбол любил еще мой дедушка очень любил. Он всегда смотрел «Динамо Киев». Чаще она оно раньше чем-то проигрывало, чем выигрывало. То есть у нас это как бы семейная традиция и память о том, что дедушка То семейная все -таки. любовь к футболу. Но родные сначала не обращали внимания, потом как бы ну, их это раздражало, потому что телевизор знает всегда, особенно суббота-воскресенье. Ну после выигрыша они хвалят, хорошие, все, в порядке, играй дальше. Ну а выигрыше я дожидалась результатов до 12 ночи. Играла. Последняя игра заканчивала около 12 ночи. И... Такой шок был Это странное было вот, такое состояние, то ли паника, то ли, ну я даже не знаю, сложно выразить, радости не было, был шок просто. Шок от выигрыша, я уже понимала, что я победитель. Не знала один или нет, но знала точно, что я уже выиграла. Какие планы на выигрыш? Ну, мы уже немного потратили, потому что дети болели, поэтому как были свои варианты. Купили технику для дома. Вот я хотела затронуть эту тему, потому что как бы, большую часть, все-таки большую часть сыграла газета Асарала. Когда я изучала спортпрогноз, мне понравилась статистика, то есть то, что предлагали эксперты редакции газеты. И именно три команды, которые, которых я их практически не знала, я поставила то, что они предлагали. Поэтому обязательно покупайте газету «Азарт», Она несет очень много информации на самом деле. Это и турнирные таблицы, и то, как они разбирают, эксперты разбирают прогноз. То есть они подталкивают человека, сами подталкивают человека к выигрышу. Да, оно не всегда правильно, потому что мы никогда наверняка не знаем, как команда сыграет. Мы можем предположить. Ну, то есть в любом случае покупайте газету «Азарт». стоит прогноз очень как бы зависит от того, что они там пишут. Они его хорошо разбирают.